Стратегия развития арктической зоны России до 2035 года. Впервые жители и эксперты объединились, чтобы создать документ общей стратегии развития. Совместно с Министерством по развитию Дальнего Востока и Арктики и проектным офисом развития Арктики в августе прошлого года был запущен специальный портал, где каждый россиянин мог внести свои предложения в стратегию. От жителей арктических территорий поступило свыше 650 идей. Лучшие вошли в документ. Готовый проект планируют представить на подпись президенту уже в июле этого года. Каким образом будет выстроена новая стратегия развития Арктики, узнаем у эксперта ПАРА Александра Воротникова. Александр Михайлович, добрый день. Минвостокразвитие внесло в правительство новую стратегию развития арктической зоны и обеспечения национальной безопасности до 2035 года. Расскажите, пожалуйста, какие направления и какие задачи определит новая стратегия? Вот мы об этом очень много говорим. Стратегия развития, там, стратегия освоения там, и так далее. Да? Вот надо четко понимать вообще, что такое стратегия. Стратегия – это один из важнейших инструментов реализации политики. И вот важность стратегии в чем? Там намечены теперь мероприятия, которые коренным образом должны изменить ситуацию в арктической зоне Российской Федерации до 1935 года. Причем, смотрите, вот что важно, в стратегии рассматривать как мероприятия федерального уровня, так и мероприятия, которые будут осуществлять сами регионы, да, в том числе и Республика Саха-Якутия на своей территории. Основной упор в стратегии, конечно, вот вы говорите, что там, да, очень важные элементы стратегии какие, да, это, во-первых, социально-экономическое развитие региона, социальная сфера региона, то есть вот создание, ну скажем, достойного, высокого уровня жизни в арктической зоне. Первое, что делается в стратегии, это вот именно улучшение жизни людей, да, упор на это. Второй очень важный момент. Невозможно достичь изменения в социальной сфере, если у нас не будет развиваться экономика. И, в общем-то, очень большой упор в стратегии сделан на развитие экономики, развитие промышленного производства, развитие добычи полезных ископаемых, развитие Северного морского пути. Это должно проходить с сохранением экологии. И в стратегии уделено очень большое внимание тому, это сохранение традиционной жизни малочисленных коренных народов Крайнего Севера. Стратегия ориентирована на то, чтобы создать, не просто там создать людям достойный уровень жизни в арктической зоне, но и сохранить все то, что в течение веков нами в Арктике накоплено. То есть, резюмируя все это, можно сказать следующую вещь, да? То есть антропоцентричное развитие арктической зоны Российской Федерации с развитием, с улучшением, с повышением качества жизни в арктической зоне. Далее, развитие промышленности в арктической зоне. Но в то же время все это будет происходить с сохранением экологии и традиционного образа жизни коренных малочисленных народов. Сейчас в России действует стратегия развития Арктики 2020. Скажите, пожалуйста, какое принципиальное отличие есть у новой стратегии 2035 от ныне действующей? Направлена стратегия 2035 на повышение уровня жизни людей. И, в общем-то, большая часть стратегии как раз посвящена тому, как это будет происходить. То есть в предыдущей стратегии о таких вещах не говорилось вообще, да, на этом упор не делалось. Ну, как бы в общем перечне пожеланий и вопросов. И второе, в общем-то, самое главное, инструментом реализации любой стратегии является программа социально-экономического развития. Вот программа социально-экономического развития арктической зоны до 2020 года, она вообще не была обеспечена ресурсами. Вообще. Теперь же, в общем-то, упор сделан совершенно наоборот, да, все сделано. То есть делается, во-первых, упор на повышение качества жизни людей.
То есть это основная задача, которую поставлена президентом страны. И второе, самое главное, вот для меня очень важный момент, что в стратегии развития арктической зоны до 1935 года учитывается четко региональная часть в ней присутствует, да, то есть что вообще будут делать регионы арктические, то есть те 9 регионов, в которых входит АЗРФ, что они будут делать на своих территориях. Реализация вот этой стратегии развития Арктики 1935 года. Если мы затронули тему регионов, то скажите, пожалуйста, как новая стратегия развития Арктики коснется Якутии и какое место Якутия занимает в этой стратегии? Мы создали такую платформу, онлайновую цифровую платформу Арктика 2035, которая, в общем-то, в работе ее участвовали эксперты региональные, федеральные, простые граждане, которые живут в регионах, которые подавали на эту платформу свои предложения по реализации стратегии развития Арктики. Это вообще был первый пример такой в нашей стране, да, когда стратегия развития, такой федеральный документ такой большой важности готовится с учетом мнения населения. И вот я хочу сказать, да, что больше всех предложений было подано из Республики Саха-Якутия. То есть 20% предложений, которые поступили на сайт платформы, это были предложения Якутии. Что вообще нужно делать в арктической зоне Якутии, что там происходит, какой настрой вообще у руководителей. И, в общем-то, эти предложения оказались достаточно реальные. Ну, Минвосток, да, Арктик развитие эти предложения поддержала. И сейчас многие якутские предложения вообще имеют возможность получить федеральное финансирование. Приведите пару примеров этих предложений. Конечно, там очень много, да, это и строительство Жатайской судоверфи, да, которая полностью поменяет ситуацию с развитием Северно-морского пути, да, когда появится суда класса река-море, да, и возможно, совершенно спокойно можно будет заходить из Северно-Ледовитого океана в ту же самую Лену. Да. Второй проект, который мне лично очень импонирует в Якутии, это создание Якутского научно-образовательного центра. Вот на базе Северо-Восточного федерального университета и Академии наук Якутии, научных организаций. Он будет напрямую связан с теми предприятиями, которые работают в регионе. Соответственно, он сможет, во-первых, готовить кадры для этих предприятий, которые работают в том числе и в Арктике. С другой стороны, он по их заказам будет делать научные разработки, и будут созданы либо базовые лаборатории, либо базовые кафедры, которые будут работать в интересах этих организаций и предприятий. Очень важное изменение, важное стратегическое решение, которое кардинальным образом все меняет. Да? Вот к такому элементу стратегии я отношу проект Ленского моста. Вот реализация проекта Ленского моста, я считаю, не только для Якутии, вообще для всей страны имеет огромнейшее значение, да? И, понимаете, вот изменится не только транспортная ситуация вот той части Якутии, той части, в общем-то, всего Дальнего Востока, да, но кардинальным образом поменяется и ситуация в Арктике. Вот я хочу сказать вам следующую вещь. Ни одного региона России нету собственной стратегии развития арктической зоны. У Якутии есть. И Якутии есть регион, где принят указ президента Якутии о развитии арктической зоны, да, что является вообще, я считаю, что это как кейс для других регионов, понимаете? Каким образом будет идти реализация новой стратегии? Инструментом реализации стратегии является государственная программа. Да? Вот сейчас стратегия, как только она будет утверждена, то, соответственно, будет подготовлена, я думаю, что достаточно быстро программа социально-экономического развития Арктической зоны Российской Федерации. И, соответственно, в этой программе будут прописаны основные направления, даже не направления, а пункты реализации, да, то есть транспортная часть, социальная часть. То есть, как вот будет делаться вообще, как такой документ? Вот написано, ну,
социальная часть, потом будет образование, здравоохранение, общее перечисление средств, а потом уже будет что-то прописано по региону, да? Там, скажем, в Якутии на такие-то объекты столько-то, Чукотки такие объекты столько-то, и конкретно будут прописаны те финансовые ресурсы, которые на это проекты будут выделены. Стратегия, она обязательно должна подкрепляться финансами. Если финансов нет на решение стратегии, это не стратегия. Это просто набор желаний, набор хотелок. Должны регионы еще и принимать решения о собственном финансировании. Да? Либо будут софинансировать эти объекты, либо будут еще строить какие-то объекты. Плюс еще надо вам, смотреть, учитывать то финансирование, которое идет в рамках национальных проектов. У нас же социальные проекты здравоохранения, образования там, да, и так далее. И часто в этих нацпроектах присутствует и региональная часть. И часть регионов делает, часть их не делает. И вот теперь смотрите, прописали эти средства, да? Значит, дальше как идет работа? Вот регионы готовят по тем объектам, которые есть, которые проектируются. Стратегия предполагает, да, она должна быть обеспечена ресурсами, которые уже будут прописаны конкретно в государственной программе развития арктической зоны Российской Федерации. Доходим мы до роты и до взвода, да, вот в принципе по этой вот цепочке. И вот в этом случае будет какой-то конкретный объект. И вот на него будет финансирование, да. И вот когда постепенно этот объект в одном регионе реализовал, построен, в другом регионе, и знаете, вырастает целостная картина реализации всей этой программы, а соответственно стратегии. Да. Вот так будет реализовываться стратегия развития. Заложены большие такие ожидания, большие предложения, то есть это взаимодействие государства и бизнеса по реализации этой стратегии и, в принципе, как такой механизм, как государственно-частное партнерство. Вот я считаю, что тем более это все прописано и в стратегии, и в основах госполитики. И, в общем-то, я думаю, что это одна из возможностей позволить привлечь средства частного бизнеса в реализацию стратегии, и, в принципе, она начнет реализовываться.